Ольга Валерьевна, и по поводу управляющих компаний, работа, которая должна усилиться, да, кто будет контролировать их, город или Роспотребнадзор? В данной ситуации, значит, Роспотребнадзору точно сейчас непосредственно не до этого, потому что сейчас их работа усилена на лабораториях. Мы буквально только что с правоохранительными органами совещались, каким образом, значит, нам начать привлекать к ответственности управляющие компании, по какой статье пойдет за нарушение чего, каких правил соответствующих норм. Все находимся в ситуации, в которой мы сегодня впервые, и поэтому, значит, мы саму по себе ситуацию отрабатываем, исходя из случившейся ситуации. Всех волнует, не всех, а организаций, которые вынуждены как-то удаленно работать и так далее, про налоговые какие-нибудь преференции будут или каникулы, может? Значит, на настоящий момент есть принято постановление правительства Российской Федерации, утвержден соответствующий план, по которому, значит, есть определенные вопросы, связанные и с преференциями для юридических лиц. Он есть как на уровне России, такой же план будет принят и на уровне непосредственно Республики Саха-Якутия. Так уже на настоящий момент, значит, решаются вопросы по снижению нагрузки по арендной плате и, соответственно, значит. А по торговым центрам столичные что-нибудь можете сказать? Значит, по торговым центрам сегодня непосредственно всех вообще оставить и без заработной платы, и нас с вами без питания практически невозможно. И, соответственно, значит, это решение будут принимать уже органы местного самоуправления. Самое главное – это санитарная обработка. Просто-напросто меньшее контактирование, значит, большее расстояние между, значит, людьми. Да, обратите внимание, у нас сегодня в автовокзале уже проведены, значит, маркировочные линии для того, чтобы люди все-таки соблюдали расстояние между друг другом. А вот, кстати, а граждане, которые прилетают из стран СНГ, да, ну, рабочие, которые строители, там, подрядчики, а как они проверяются? И также проверяются и направляются в обсерватор. А что посоветуете насчет школьников? Вот они гуляют, Я советую школьникам вместе с их родителями задуматься о том, что непосредственно нужно находиться дома. Да, дома сейчас сидеть достаточно тяжело. Ну, наверное, мы сегодня для того, чтобы обезопасить себя, да, а все-таки должны, для того, чтобы наши дети были рядом с нами. И, соответственно, они должны быть дома. Сегодня нами прорабатывается вопрос все-таки по дальнейшему закрытию детских садов, для того, чтобы только оставить детские сады для тех, кто непосредственно занят на круглосуточной работе. Так, безусловно, детские сады однозначно круглосуточного характера нужны, например, нашим медикам, которые, по сути дела, соответственно, не выходят со своих рабочих мест. Та ситуация по тяжести работы медиков, которую показывают по всему миру, как в Китае, так и во всех странах, она и для нас достаточно характерна. Действительно, сегодня это тяжелый труд, и они действительно просят, обращаются для того, чтобы как можно меньше все ходили, дети и взрослые.